Так, дорогие друзья, мы находимся в магазине, мы продолжаем делать покупки, но вот приехала покупательница и выбирала себе чайник. И чайника мы не можем найти, который она хочет, но мы хотим сделать ей сюрприз, она еще не знает, подарить чайник намного лучше. Да, здрасте. Я пошутил. Здесь есть чайник получше, правильно? Вот этот. Вот этот чайник получше, да? Ну, я чего хотел где. Не надо, я сделаю руку. Да ладно, нет, ну... Мы не нашли тот чайник, который вы... на Это столе. мне? Нет.